Хоть и говорят на нее, там гибридная, там какая-никакая, но это реальная война. Я как-то поначалу ну, не думал, не, не видел себя в роли там бойца, да, воевать. Просто как-то так постоянно тоже смотрел новости, подсказывал телевизору, как правильно воевать, что надо делать. И как-то в один момент, честно, не могу объяснить, что конкретно меня щелкнуло. То есть, как бы я смотрю, пацаны, да, это зима, холодно, там дождь, снег, пацаны там в тех окопах, ну, как бы выполняют, защищают родину, защищают меня. Я сижу дома, в тепле в добре. Я понял, что я ничем не лучше, чем они. Я тоже должен пойти и выполнять свой долг. Добровольцем я не пошел, потому что тоже было как-то не совсем понятно, как, что, куда говорили, как ну, незаконное формирование это были. В принципе, когда началась мобилизация, я ждал повестки. Я, у меня семья, я готовил семью, говорил, что вот повестка придет, а я уверен, был, что она по-любому придет. И готовил, что вот-вот скоро придет, и я отказываться не буду, я пойду, я прятаться я не буду. Вот по повестке, как бы по мобилизации я пошел. В армии я не служил, опыта никакого не имел, хотя еще после школы я хотел идти в армию, но пошел учиться. Ну вот, пошел на войну и там уже прошел армию. Для меня это была четвертая волна мобилизации. Это самая большая волна, в которую набрали самое больше ребят и девушек. Это был 15-й год, начало 15-го года. Январь месяц, это так. Все, кто служил, знают, что такое учебка, когда забирают на месяц на учебку. И особо сильно, чтобы там чему-то учили, я не знаю, но вот просто ждали, когда уже заберут на часть. А приезжали с частей и по каким-то критериям брали списки, может быть, наши командиры рассказывали о нас, кто, что там, как бы, и отбирали. Забрали меня войска спецназначения. Это восьмой полк специального назначения. Я не сказать бы, что я был сильно физически развит, хотя там физическая подготовка очень, очень нужна и очень как бы годится именно в процессе. Многие говорят, как тебя отпустила, жена. Не знаю, как отпустила, она просто не понимала. Она не понимала, что это, куда. Первый раз она поняла, когда приехала ко мне на учебку и увидела меня таким. страшным, грязненьким, Там погода была очень плохая, грязи, куча, мы были грязные, не то тогда на первый раз испугалася. Ну а потом, когда мы вже уехали в час и потом отправились на фронт, тогда уже, да, когда это не было звонков, тогда вже переживания, тогда вже понимали, що звонят, все хорошо, не звонят, страшно. Ну, я когда. шел на войну, когда забирали, когда уже уезжал. У меня была маленькая дочка. Она еще не разговаривала. Когда я приехал, она уже говорила. Для меня это было как-то дико. Сейчас у меня уже две дочери. Две дочери, две маленькие дочки. Я их защищал на фронте, я их защищал, потому что я видел детей там, и как они по подвалам прятались, какая у них там жизнь. И очень не хотелось, чтобы мои дети видели войну. Много друзей потерялось. Много друзей потерялось. И как бы на фоне вот этого непонимания, зашел куда, воюешь, там, зачем оно тебе надо, обидно было, когда приезжал, допустим, в отпуск и задают вопрос, это ж ты за деньги пошел. На то время это было, если я не ошибаюсь, три с половиной или четыре с половиной тысячи гривен. Это пятнадцатый год. Это я пошел за деньги. Как-то вообще не укладывается. Я думаю, жизнь столько не стоит, она вообще ничего не стоит друзья, не понимающие друзья, подсекались, а потому что невозможно двигаться человеком, который думает иначе. Объяснять что-то, я думаю, за такое время можно понять, что происходит в стране. Родители, конечно, опять же таки, они ничего не могли меня говорить, так как я уже взрослый человек, я сам решаю за себя, что мне делать. И я для себя принял решение идти. Я сказал, что все нормально, так должно быть. И когда я приехал, меня встретил отец. И как-то я стоял, курил. Первый раз закурил при отце, никогда не курил. Ну, уже. уже это. И отец сказал, говорит, я патриот, а в кого ты у меня такой патриот? Вот ему была, наверное, гордость за меня. Ну, я не считаю, что я сделал что-то героическое. Я просто выполнил свой мужской долг. За себя, за семью свою, за родину, за близких, за друзей. Это наша война. Потому что мы защищаемся. Мы никуда не лезем. Мы ни на кого не нападаем. Мы просто защищаем свою родину. Если бы мы их там не остановили, здесь бы было уже поздно кого-то останавливать. Когда я вернулся... В первую очередь это, наверное, непонимание людей тебя. Вот на, получается это уже шестнадцатый год, два года войны идет, люди до сих пор не понимают, кто с кем воюет, задают странные вопросы, как бы очень сложно общаться с людьми, когда тебя не понимают, когда это бойцы, которые тоже прошли, это без слов все понятно. Люди не понимают. Другой вопрос, это когда я работал на предприятии, сидел там с ребятами в кабинете, да, но ну я вернулся, там вот спартанские условия, там постоянное движение, постоянно где-то что-то. Я вернулся на работу, сел за компьютер и сижу. Сижу спокойно, как-то, чересчур спокойно все. Как-то это тоже ну, не давало спокойствия. Первое время я вообще не спал, потом как-то начал прерывисто спать, потом, может быть, успокоился. Ну, может, это привыкание к обычной нормальной жизни. Я по улицам ходил, это такое тоже смешно было, когда ты слышишь каждую птицу, которая там где-то поет, там что-то шевелится в кустах. Там... Еще что-то, и все вот эти мелочи замечаешь, и постоянно на какой-то готовности. Ну, это со стороны, может быть, смешно смотрелось, но как-то это была привычка такая уже, потому что там это твоя жизнь. Любой шорох, где-то что-то. Шо Когда вернулся, я там с месяц где-то отдохнул, отдыхал просто, и ничего не занимался. Вот просто отдыхал, и мысленно, и физически вообще ничего не делал потом пару месяцев поработал и я начал уже понимать, что не мое это вообще. когда-то я стремился к этой работе, потом просто я понял, что когда я хотел, я работал. сейчас просто, ну, ну не могу я работать, вот, вот у меня не получается, потому что я уже, наверное, не хочу. это не мое. и как бы я начал задумываться, что надо что-то менять. Надо что-то менять, то ли это другая работа, то ли это бизнес, то ли еще чем-то заниматься. Ну, как бы начал думать, что-то планировать. В Фейсбуке случайно рекламка пролетела, я увидел, я отнесся скептически, как бы я просто никогда раньше на курсы никакие не ходил, тренинги вообще не у него было. Наверное, просто не понимал. И получается, увидел, заинтересовался. Хотя, опять же, таки, там была анкетка, я ее заполнил, но отвечал очень кратко на вопросы. И с таким вот, да просто получится, не получится, потому что там как бы писали еще отбор, должен быть людей. Ну, перезвонили мне. Сказали, вы зачислены в школу лидерства. Это была школа лидерства для участников боевых действий. Эта школа занимается тем, что раскрывает потенциал у людей, вообще у людей, да? потенциал э, бизнеса. И у участников боевых действий есть какая-то такая вот, стержень такой есть. Это директор школы лидерства сама сказала, что этим мы и отличаемся, что мы более уверены в себе, э, можем рисковать больше, чем обычные люди, да. И вот я, кстати, интересовался бизнесом очень много. Я многим говорил и сейчас тоже скажу. Моя первая книга прочитанная была, это «Богатый отец, бедный отец» Роберт Киосаки. Я ее прочитал в школе, не помню в каком возрасте, в каком классе. Ну, меня давно очень бизнес привлекал. Я читал об этом. Правда, не приходилось сталкиваться, хотя очень хотелось бы познакомиться. Может быть, как-то где-то раньше занимался уже. И вот, получается, заполнил все, меня перезвонили, сказали, что вы зачислены. И начал учиться. Не приезжали к нам в город по выходным тренера со всей Украины. И нам проводили тренинги порядка 25 человек, первые, кто пришел, и последние, кто до конца дошел, получили сертификаты там до 10. Несколько человек тоже кардинально изменили свою жизнь, пошли тоже, работали там на работе обычной, на заводе, поменяли свою жизнь, совсем другое направление, начали заниматься, развиваться, как бы результаты хорошие. Но я скажу так, что любая мечта, она достижимая. Любая мечта, какая бы она ни была заоблачная, она достижимая. Если она действительно для тебя мечта. Если ты хочешь чего-то достичь, надо вставать и работать. Э -э опять же, это с моего примера, да? когда у меня была мечта, но я всегда думал, что это недостижимо, надо родиться богатым там, при деньгах. Естественно, ничего не получалось, потому что я ничего не делал никогда. Я просто мечтал. И вот когда я начал учиться в этой школе лидерства, когда мне показали опыт других ребят, да, которые там, без опыта, там, без ничего ну, взяли, начали заниматься чем-то, у них начало получаться. И вот я начал планировать, думать, звонить, узнавать, там читать информацию конкретно по своей теме, что чем я интересовался. И у меня начало получаться, я начал знакомиться с людьми, начали попадаться люди, вот, знакомства заводить, начало получаться, и как бы занимаюсь одним проектом, двигаюсь в сторону своей мечты.